эфирные масла Дотерра я и моя семья употребляем уже давно. Уже 3 года, как мы нюхаем масла, мажемся маслами, употребляем их внутрь. Ну, есть определенные правила, рекомендации, ситуации, пропорции и рецепты, когда можно в разных случаях применять эфирные масла, получая пользу для здоровья. Но применять эфирные масла для пчел мы придумали только в этом сезоне, и получилось это так. В прошлом видео я вам рассказала о том, что мы подкармливаем наших пчел сахарным сиропом вынужденно, и почему мы это делаем, и почему это абсолютно безвредно и для пчел, и для людей, вы можете посмотреть в моем в прошлом видео. И когда мы готовили сахарный сироп по рецепту, там нужно было тереть корку апельсина, чтобы сахарный сироп имел приятный аромат и чтобы он привлекал пчел. Мы сначала так и делали, покупали апельсины, терли корку и кормили этим пчел. И вдруг мы подумали, а собственно, что мы делаем? Ведь в корке заключено эфирное масло. И то, что мы добавляем эти корки, тертые в сахарный сироп, это значит, что мы просто смешиваем сироп с эфирным маслом апельсина. И тогда пришла мысль, у нас же есть чистое эфирное масло дикого апельсина во флаконах, и мы можем в остывший сахарный сироп добавить несколько капель этого эфирного масла, и будет то же самое, а может быть даже еще и лучше. И это экономия времени, и мы так и сделали. Сначала мы покормили наших пчел сахарным сиропом с эфирным маслом дикого апельсина. Им это очень понравилось. Они очень быстро, буквально за день его весь съели, сделав из него свой мед на зиму. И потом мы решили попробовать еще и другие масла цитрусовых. И в ход у нас пошли масло мандарина, масло грейпфрута, масло белого грейпфрута. И вот эти масла очень хорошо пчелам заходят. Так что теперь наши пчелы не только кушают вкусный сахарный сироп, но еще и получают пользу для здоровья. Потому что эфирные масла – это всегда польза для здоровья. Вот такое открытие мы сделали этим летом 2024 года. Точнее, не летом, а осенью, потому что мы кормим, подкармливаем пчел сахарным сиропом только осенью, когда уже они готовятся к зимовке.